Продолжаем видеозапись. Вот кабинет нашего мэра, которого в 8.49 часов утра до сих пор нет на рабочем месте. Вчера мэр назначил депутатам на 8 часов утра встречу. Депутаты горсовета пришли, мэр отсутствует на рабочем месте. В отделе кадров нам сказали, что мэр в командировке, но при этом на наш запрос официальный, согласно законодательству, отказались предоставить документы, подтверждающие, что мэр в командировке. Но при этом мэр наш получает по 40, по 30 тысяч, по 50 зарплату не ходят на работу и требует, чтобы мы утвердили бюджет, где 31 миллион на содержание сотрудников исполкома и структуру, которую мы не утвердили. Мы это не делаем, потому что вот наш мэр на работу не ходит, сотрудники компьютерного дела не ходят, документы, подтверждающие, почему их нет на рабочих местах, нам отказываются выдать. Поэтому мы сейчас будем ну, обращаться в полицию официально и писать заявление. Секретаря тоже, тоже на рабочем месте нету. Вот, как бы, сейчас тогда по всем заявлениям... Один попугай только на рабочем месте. <связь> <связь> можете нам сказать, где находится городской голова Андрей Андреевича? Ну, нам ведь дома, что ли, Нам Нам ведь дома, нам в отделе кадров отказались предоставить документы, подтверждающие, что на в командировке. Мы не верим, мы считаем, что нас обманывают. Потому что а вчера э, мы смотрели по регистрации, командировка не была оформлена. Мы сюда пришли в 5-20. 8 утра его нет на рабочем месте, и мы понимаем, Чё? что... Это, как так, же, ну, что отрывали? А он... Так, так уже зарегистрировали. А вы можете как первый зам довести э, до ваших сотрудников, в частности начальника кадровой службы, что мы как депутаты в рамках закона про статус депутата местных советов имеем право затребовать в исполкоме как устно, так и письменно любую информацию, и исполком должен нам ее предоставить. Тем более касательно нахождения на работе сотрудников исполкома, которые есть по судовому особыми органам органу местного самоуправления, получают зарплату за счет бюджета. Четырех сотрудников нету. Мэра, секретаря и двух сотрудников компьютерного отдела. Мы хотим получить документы на устный письменный запрос депутата до сих пор нам не предоставили подтверждающие документы, где находятся эти четыре сотрудника исполкома. Я думаю, что права не надаваться документы у нас нормально. Конечно. Можно вас пожалуйста. Начальник кадровой службы находится в подчинении определенного зама. Вы можете нам тогда обеспечить, чтобы зам. Ну, дал команду выдать нам копии этих документов, либо дать возможность ознакомиться здесь, в стенах исполкома. Мы не будем их ни фотографировать, ни снимать на видео, ни куда-либо выносить. Дайте возможность ознакомиться, чтобы мы увидели регистрацию, дату оформления. Потому что мы вызвали сотрудников полиции, и сейчас будем писать заявление о уголовном преступлении, о подлоге документов, о препятствии депутатам в совершении депутатской деятельности. По всем этим моментам, которые я сказал. отказ в размещении проекта решения на сайте, отсутствие трех сотрудников, и отказ начальника кадровой службы в выдаче депутатам документов. без ссылки на норму закона, о которой она говорит, что это там закрытая служебная информация. Назовите статью закона просто есть ну, общий порядок выдачи документов, затребований документов. Ну, Нет, мы не просим, их, мы просим ознакомиться. Мы ж не согласны, просим, с женой, но, еще раз повторяю, согласно закону закона о статусе депутатов местных советов, статья 14, депутаты имеют право на неотложный прием статья, по-моему, 13, мы имеем право получить любые документы, которые здесь у вас находятся. Это не частная лавочка, это орган местного соуправления. Вот мы, вы управляющий делами, вы секретарь госсовета, вы первый зам. Ваш сотрудник совершает уголовное преступление, препятствует депутатам совершению депутатской деятельности. Мы хотим знать, где люди, как четыре человека, которые нет на рабочих местах, которые получают зарплату из бюджета. А потом вы требуете от нас структуру бюджета. Какая структура, какой бюджет, если ваши сотрудники, подчиненные, не ходят на работу. Вы не можете нам прокомментировать это и не можете э, дать команду вашему подчиненному выдать нам соответствующие документы. Нас интересует мэр, секретарь и два сотрудника компьютерного отдела. Если вы как бы ну, тоже препятствуете в совершении депутатской деятельности, а тогда сотрудники полиции, которых мы вызвали, мы будем туда в заявлении указывать также и ваши фамилии, извините, вы нас на это толкаете. Ну, если вы как бы не гласные, незаконные распоряжения мэра выполняете, как те четверо, которые пропали с работы, мы тогда сейчас будем заявлять как бы, ну, на всех, кто отказался нам в совершении наших депутатских полномочий. заявка? да, это запад. Заява запад. И секретаря надо там дописать и мэра. Или еще один написать сейчас. Ну, сейчас еще один напишем. Это же не проблема, ну написать пять минут. Вы ж... Может, нам еще юрист может прокомментировать, Знаешь, почему я, нам секретарь. не выдают документы. юрист на, на, с... на брифон. А, она она же, официально, есть. она оформлена. Ну, я тоже нету на рабочем месте. Кого? Секретаря. У нас же есть секретарь. А -а -а. да? Мэра. Мэра, мэра, секретаря мэра, да. Секретаря мэра. заявление По мэру его секретаря. Скажите, распоряжение. У вас есть распоряжение? распоряжение. Ну, все, согласно занялось. Вы здесь будете? Виталий, сам, мы, мы здесь можем Нет, они зарегистрированы. Ну, все, расписывайте. Все, да так с вами или вы принесете их? Не идите в кабинет. Что, что не, не, не. не, не. Не Да, да номер мы мы, снимаем, снимать мы снимать не будем. Снимать Документы, это... мы не будем. Документы мы снимать не будем. Вы, вы, давайте да, вы сейчас увидите номер регистрации все это. Нет, ну оно должно быть зарегистрировано. запрос есть. есть. Да. Ну, четыре. Дьяченко, секретарь, как фамилия. Я, я не знаю, а при чем тут секретарь. Ну, ее нет на рабочем месте. Как при чем секретарь? А что, она на работу не должна ходить? Вот люди сидят на работе, вы на работе. У не особый статус? Представлю пока. Сегодня Самая... Пятнадцать. Ноль 16. 15. 07 в Номер ну, мы же можем дать. Да, ну, вы... да, номер регистрационный номер, я думаю, давай без проблем. Даже копию. Даже копию. Вот запрос. Запросим. Нужно да, да, сейчас написать, дай да, выдать копию да, и все. Да, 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 да. Ну, мы сейчас напишем, это же не проблема. Три не минуты, не и не так мы так сейчас так напишем так. еще один запрос. Просим выдать согласно такого то западу копию. Ну, вы же как бы не оттянете этим Но Зачем мы как бы этим? 10 запросов. Там, Напишите, покажите, Мы 10 запросов напишем. Все запросы напишем. Мы можем писать и службовая информация. Норму закона. Норму закона. статью. Да службовая информация. Что значит службовая информация? Службова, службова, вот службова. Побег... Это ты что робоса... Подождите, обыкла за любые основания для этого бедрячие? И куда? Что значит херсон? Кафе? Для высот, для выявления питания деятельности. С Куда Дея, конкретно? В какой отдел, чтобы мы сейчас позвонили и узнали? Да. Есть там низкий голова? Мы сейчас поедем в Херсон с камерой. Это же не проблема. Вы это, Нет. Нет. Да, Мы просили просто показать. Да, мы не просто Это уже будет. Мы не это не будет. дело в том, что смотрите. Э, есть питание по э, как бы. Покажите, пожалуйста. Как Распоряжение. Бы Распоряджены тогда, когда они уходят на рабочий период. Они расписали? находятся сейчас в адгуле. Если вы Слушайте, я работаю Но, в таком же органе местного самоуправления. Я понимаю, смотрите. как адгул оформляется. Пишется заявление, подписывается распоряжение и потом человек уходит в образе. Распорядование. Распоряжение, смотрите у нас згідно коллективного договору, Если человек работает в какой-то из выходных дней, или по мере необходимости, его тогда да, складают тогда на него распоряжение и прописывают на даты день отпочинку, будь який рабочий день. Поэтому, поэтому по заяве вот этой заявки. За какие за за Вы записываете на Кто компьютерный отдел, который не и... работает. Смотрите, мы вам показали заявочный процесс. остальное. Мы имеем за... право да. узнать, почему на сегодняшний день закрыт полностью кабинет и компьютерный отдел не нет. работает. Ну так за какой день они ушли? То есть должно быть распоряжение. Распоряжения у вас нету. Распоряжение делается. Так, скажите, они в отгуле, их нет на рабочем месте, а распоряжение делается. розпорядження, не ознайомо ще з ним. Фактично вони відсутні на робочому місці. Заява не дає підставу для... Тобто я пропоную зараз зафіксувати 3 години відсутствия на робочому місці і потім требувати увольнення і догану. Я вам вважаю, це не інформація. закону. доступ до публичной информации. Конфиденциальная информация. Для, Для среднестатистического человека, да. Но мы депутаты Горсовета, мы имеем, ста... Нет, мы, имеем, мы имеем статус, который у нас наделил законодатель. Закон про статус депутатов местных советов. Слушайте, где четко это? прописано, Поним? что мы имеем право доступа Хорошо. к вашим служебным документам. Делается. Мы не имеем доступа только к секретным документам. Служебным так, имеем право. Вы должны контролировать. Ни как один человек, можешь? сотрудник, не имеет права покинуть рабочее место или не выйти на работу без распоряжение міського головы, якщо він у вас... Смотрите, сейчас здесь... Заява, Вы пистана. пришли к нам в минуту 29 распоряжения. Мы 15. были без 29 Как это оно делается, 50, 50, 50. если 50. не хуже не а, а, а Вы, можете 80. 80. А вы, можете а вы можете не может не выйти на работу не... в отсутствие заявления. Заява вчерашним числом. Почему вы вчера не сделали? Почему вы вчера не сделали? Почему Решевский не погоды, как начальник видел заявку? как это мэр без начальника видела погоды? Вы э, по поводу вот этих отгулов. Это надо сейчас нам поднять все распоряжения. Давайте где поднимаем. Мы не спешим. День, мы, мы не спешим. Но. Вам... Почему Но. нет распоряжения? Давайте да. вы. Давайте. Датное число. Вы да. напишите два. На вот да мы не будем писать запады. Мы запады напишем, как мы считаем нужным. Мы имеем право на устный запрос. И мы требуем. Вот документов уже нету. Выяснилось, что распоряжения нет у мэра. Значит, давайте так, выйдем, да -да. дадим людям найти будет. эти распоряжения, спокойно... Да, да нет, поделить. тут будет кто-то присутствовать, О, никто кто никому звонит, дадим, не звонит, сейчас консультироваться, толпа. там, смс-ки писать не, не будет. толпа, просто выйдем, они найдут У нас, у нас много, которые, мы рассредоточимся да, да, и будем контролировать. Хорошо, действия. Всё. Распоряжение мы на видео зафиксировали, нам четко прокомментировали, что распоряжения нет. Значит, сотрудники исполкома находятся в отгуле без надлежащего оформления документов. И распоряжения на их отгул нету. Они сейчас э, не находятся на рабочем месте. Мы ждем три часа, составляем акт, актируем о том, что сотрудник больше трех часов не находится на рабочем месте и будем требовать. Мы в 12 часов. Что значит оно в работе? Что значит оно в работе? Значит, сейчас Где? кто его оформляет? Кто его оформляет? его оформляет? Где он оформляется? Что? У вас компьютеры выключены. Почему? Кто? Работает? Кто Почему? Работает. Без распоряжения сотрудники не имеют права никуда уходить. Все. Где, Где ну, что Он работает. Побудешь? что виза. Походу, все. Это даже И здесь мы пошли дальше. дальше. Я поводу делаю Не, вы это делаете, вы уже закон нарушили. У вас сотрудники не находятся на рабочем месте без надлежащего оформления документов. Распоряжения нет. Народно. На покажите распоряжение, вы на камеру сказали, делается? что его нет. Так делай Вы хотите, что угодно. Вы уже совершили нарушение, нет распоряжения. Вот почему вы не... А вы обманывали, вы перед этим говорили, что распоряжение есть, но вы не покажете. Сейчас мы вы выяснили, что его нету. Вот вы дали незаведомо ложную информацию за свидетельство на аудиофиксацию и видеофиксацию. видеофиксацию.